Пришли в Об этом заявил Абазловская, заявил Жвание, заявил, заявил на сегодняшний день. Других заявлений нет. Я не думаю, что это трагедия для нашей фракции. И тем более, что эти люди пришли к нам из других политических сил. Пане Ефремов, скажите, пожалуйста, а где сейчас президент Золи перебывает? Я не знаю, где... Я здесь на совещании был, где находится президент, а на случай я не знаю. А кто из фракции знает, в зале с партии региона? С утра я ]atinya. с ним разговаривал, насколько я знаю, он звонил мне рано утром и, и находился... у себя на доме. Вот мы же ели, так наверное, да. Да, и скажите, пожалуйста, что с надзвичайным станом, в котором ставится это питание, что вы про это думаете, что у фракции? У нас нет такой информации по поводу введения надзвучайного положения, и когда огромное количество людей здесь на площади, то нужно еще много-много раз подумать, чтобы принимать какие-то крайние решения.